Уважаемый суд, уважаемые участники процесса, в рассмотренном уголовном деле суду необходимо решить, представлены ли обвинением доказательства достаточные для постановления обвинительного приговора, являются ли они объективными, достоверными и соответствующими требованиям уголовно-процессуального закона и уголовного закона. В нашем случае представлены ли доказательства вообще, после чего вынести законный и обоснованный приговор. В соответствии с действующим уголовно-процессуальным законом при производстве по уголовному делу в суде подлежат доказыванию события преступления, виновность подсудимого в соответствии с соответствующего преступления, форма его вины и мотивы преступления, время. В силу статьи 37 УПК описательно-мотивировочная часть обвинительного приговора должна содержать описание преступного деяния, признанного доказанным судом, место, время, способ его совершения, форма вины, цели и мотивы преступления. Мой подзащитный не признает вину совершения преступлений, предусмотренных частью статьи 282 прим. 1, частью 2 статьи 239, частью 3 статьи 33 и часть 2 статьи 318 Уголовного кодекса Российской Федерации и напрочь отрицает свою причастность в совершении каких-то противоправных и преступных действий, предусмотренных названными выше статьями уголовного законодательства. Важно, чтобы суд взвешенно и беспристрастно отнесся не только к доводам стороны обвинения, но и к доводам стороны защиты, которая доказала невиновность Ужахова и остальных не только на 100%, но и на все 1000%. Органы обвинения всеми возможными путями, в том числе и незаконными способами, лишив права на защиту Ужахова при расследовании, не имея совокупность доказательной базы, которая отвечает требованиям закона, данное уголовно довели до суда. Органы обвинения по окончанию судебного следствия мы видим, что все обвинения построено на недопустимых доказательствах, если их вообще можно назвать таковыми, то есть доказательствами, которые по своему содержанию, оформлению не отвечают требованиям, предъявляемым уголовно-процессуальным законом к доказательствам. Обвинение также построено на десятках справках и сотнях рапортах, которые в силу статей 74 и 89 Уголовно-процессуального кодекса не являются доказательствами, в чем мы убедились в ходе судебного следствия при исследовании. Я, Ваша честь, полностью провел детальный правовой анализ всего обвинительного заключения, начиная с постановления о привлечении в качестве обвиняемого, который мы фактически знаем, обвинительное заключение – это продолжение того же постановления. И этот анализ я вам на данный момент представлю. Детальный правовой анализ всего обвинительного заключения показывает, что оно представляет из себя фактически изложение одних и тех же событий, то есть деяний, якобы совершенных Ужаховым, с якобы одними и теми же соучастниками. Дается оценка сразу по 3 статьям Уголовного кодекса Российской Федерации. Следовательно, по мнению следствия, имеет место идеальная совокупность преступлений. Первым по криминальному обвинению изложено по части 1 282 прим. 1 УК Российской Федерации. Поэтому идентичные пороки, содержащиеся также в обвинениях по статье 239 и части 3 статьи 33, часть 2 318, повторно излагать в данном анализе нет необходимости. Что касается порочности в изложении самого текста обвинения в обвинительном заключении. В текстах всех обвинений при изложении событий постоянно и одновременно хаотически происходит смена лиц, действий которых описывается, но при этом не конкретизируется. В итоге неясно, в отношении каких именно лиц это обвинение сформулировано, как в целом, так и в части конкретных инкриминируемых действий. Одни и те же обстоятельства и действия описываются то в отношении именно Ужахова, то в отношении Барахоева, то во множественном числе, то вообще в отношении третьих лиц, безотносительно к действиям, вменяемым в вину именно Ужахову. Вместе с тем, обвинение, в том числе постановление о привлечении в качестве обвиняемого, обвинительное заключение, являются индивидуальными документами в отношении конкретного лица, то есть они выносятся персонально в отношении каждого обвиняемого с указанием конкретных обстоятельств и конкретных действий по каждому инкриминируемому
именно этому лицу преступления. Это пункт 1.4 части 1 статьи 73 и статьи 171 УПК Российской Федерации. Деяния же иных лиц, в том числе признанных обвинением соучастника, должны указываться только в увязке с деяниями лица, в отношении которого вынесено данное постановление о привлечении в качестве обвиняемого. То есть в виде формулировок типа «в то время как обвиняемый делал то-то, иное лицо делал то-то». Этого мы не видим в обвинительном заключении. Если же не придерживаться этого важнейшего правила, то обвинение нельзя расценивать как относящееся к конкретному обвиняемому. И оно в этом случае не может быть законным. Такие обвинения, исполненные во множественном числе или с иными пороками подобного типа, то есть фактически неизвестно, к кому относятся, не дают возможности разобраться, имели ли эти действия отношение непосредственно к конкретному лицу, в отношении которого вынесено постановление о привлечении в качестве обвиняемого. Такое изложение обвинения прямо и грубо нарушает право обвиняемого знать, в чем конкретно он обвиняется, а следовательно и право возражать против обвинения. Это статья 47 УПК Российской Федерации. Эти нарушения, в свою очередь, означают существенное нарушение конституционного права на защиту. Я напомню, Ваша честь, немного отходя от текста, что во время предъявления обвинения Малсак с письменным заявлением обращался к следователю Нарышному, чтобы он ему разъяснил предъявленное обвинение, в чем конкретно в каких действиях именно его обвиняют, что не было сделано непосредственно самим следователем Нарышным. Например, постановление о привлечении в качестве обвиняемого на странице 1 в первом абзаце после слова «установил» изложено в общих формулировках основное содержание обвинения именно Ужахову. Однако, начиная уже со второго абзаца, действия последнего указано уже во множественном числе. Барахоев и Ужахов, а также Мальцаков. Начиная же со страницы 2 постановления о привлечении в качестве обвинения, описание деяний происходит во множественном числе, либо в отношении всех 8 установленных членов якобы экстремистского сообщества, либо также и в отношении неопределенного числа его неустановленных членов. Иногда же описание обстоятельств касается даже неких иных установленных лиц, уголовное дело в отношении которых не возбуждалось, и отношение которых к якобы экстремистскому сообществу из текста постановления и обвинительного заключения вообще не ясно. Например, на странице 5 абзац 1.2 и на странице 9.11 постановления о привлечении в качестве обвиняемого вновь указаны уже конкретные действия именно Ужахова, которых он не совершал, а вот действия иных якобы участников экстремистского сообщества лишь упомянуты, но их содержание не раскрыто вовсе. Подобное обвинение нельзя считать сформулированным, а не сформулированное надлежащим образом обвинение нельзя считать предъявленным. Анализ обвинения в этой части приводит меня к выводу о том, что следователь Нарышный просто не в состоянии формулировать тексты обвинения и не знает основные правила их составления, что, безусловно, не может его оправдывать. Отсутствие описания конкретных обстоятельств и действий, времени, места, способа, призывов, а также причинной связи между действиями фигурантов и фактами привлеченного ряда лиц к административной и уголовной ответственности. Во всех трех обвинениях, то есть по части 1 статьи 282, по части 2 статьи 239, а также по части 2 318 через 33 статью в тексте обвинительного заключения отсутствуют какие-либо описания конкретного обстоятельств и действий, времени, места, способа призыва и некая агитация, а также причинной связи между действиями фигурантов и фактами привлечения ряда лиц к административной ответственности за события 2.06.18 и 4.10.18 года и к уголовной события 27.03.2019 года ответственности. Призыв к участию в митингах, вне зависимости от его доказанности и от согласованного или несогласованного характера
митинга не является ни преступным действием, ни призывом к совершению какого-либо преступления. Факт же привлечения к административной ответственности Марсагова, Чемурзиева в связи с массовыми мероприятиями от 4.10.2018 года сам по себе тоже никак не подтверждает наличие этой связи. Все описанные в обвинительном заключении деяния, связанные с проведением массовых мероприятий 2.06.18, 4.10.2018, а также 27.03.2019 года, даже если бы они и были совершены, не являлись действиями по подготовке и совершению каких-либо преступлений экстремистской направленности. Следовательно, они не могут свидетельствовать о создании и деятельности экстремистского сообщества. Что касается видео Ужахова перед событиями 2.06.18 и 4.10.18 года, в обвинительном заключении утверждается, что Ужахов перед событиями 2.06.18 и 4.10.18 года опубликовал некие видеообращения, которые якобы призывают граждан к участию к незаконным публичным мероприятиям, то есть совершению административных правонарушений. Однако такую деятельность нельзя считать ни преступной, ни экстремистской, поскольку, во-первых, граждане имеют право на мирное собрание, что предусмотрено статьей 31 Конституции Российской Федерации, поэтому сами по себе призывы Ужахова собраться и митинговать без оружия мирно являются правомерными. Во-вторых, в обвинительном заключении отсутствует указание на то, что в этих его призывах содержались какие-либо признаки экстремизма, как если бы он призывал к преступным действиям, сопряженным с насильственным изменением основ конституционного строя и с насильственным захватом власти и так далее. Призыв к участию в митинге, вне зависимости от его доказанности и от согласованности и несогласованного характера митинга, не является ни преступным действием, ни призывом к совершению каких-либо преступлений. Более того, в судебном заседании достоверно установлено, что митинг 2.06.18 года организовало региональное отделение Всероссийской политической партии «Защитники Отечества». Документы вам представлены в суд, они исследовались. Только после того, как заместитель руководителя названной партии заявил, что их заявка, согласно позиции Конституционного суда Российской Федерации, считается согласованной, Ужахов выступил с видеообращением. Соответственно, его действия были законны. Более того, Совет ТЭП направил заявку на проведение митинга на 28 мая 2018 году. Публичная акция правительством Республики Ингушетия незаконно была не согласована. Митинг 28 2018 году по этой причине не состоялся. Ужахов в свою очередь обратился в прокуратуру Республики Ингушетия с заявлением о незаконном отказе в согласовании публичной акции. Прокурором Республики Ингушетия был вынесен протест в адрес председателя правительства Республики Ингушетия Гагиева Руслана о недопустимости безосновательного отказа в проведении митинга 28 мая 2018 году. Перечисленные действия Ужахова показывают, что он всегда действовал в правовом поле и руководствовался законами Российской Федерации, Республики Ингушетия и Конституциями Российской Федерации и Республики Ингушетия. Что касается митинга 4 октября 2018 года, Магайским районным судом ранее установлено, что Малсик Ужахов не является организатором данного митинга, а всего лишь носит статус участника данной акции. Ввиду того, что Ужахов, как участник этого митинга, не нарушал общественный порядок, он был оправдан Верховным судом Республики Ингушетия по административному делу, а также производство по нему прекращено. Ранее оплаченный штраф возвращен государством Ужахову. В дополнение этого пункта хотелось бы сказать, Ваша честь, что вот те действия органов обвинения, а именно следствия, я был очевидцем всех тех событий. Это происходило непосредственно в здании Следственного управления Республики Ингушетия на 3-м этаже, когда я с Малсигом буквально стучался в двери этого комитета, чтобы нас пропустили и чтобы при нас открыли сейф, который изъяли у Ужахова. А нам говорили: нет, мы его взломаем самостоятельно, мы там сами разберемся без вас. Мы в ответ говорили: зачем его ломать, мы с ключами пришли, откройте при нас, составьте протокол, что вы портите чужое имущество. Нет, мы не будем. Ордер протянул на Рыжему, это единственный раз, когда я эту личность вообще видел в рамках этого дела. Когда я ему ордер протянул, я адвокат по делу, я его защищаю, говорит, в рамках
дело, примите ордер. Он говорит, нет, не приму, направляйте по почте. 10 дней пройдет, пока... Ничего страшного, посидит 10 дней. То есть у меня даже дошло до того, что ордер от адвоката не принимались. И мне пришлось буквально молниеносно по факсам, по электронной почте, по всем направлениям бомбить прокуратуру по СКК и руководство ГСУ, чтобы хотя бы у меня ордер приняли. И там же на месте я лично своими глазами видел и ушами слышал, в том числе и Малцев, как Нарыжный отдает указания участковым местным составлять материалы на Ужахова. То есть эти попытки были. И здесь по этой логике, опять же, был составлен материал, как я уже зачитывал, за 4 октября был материал. Сначала Магайский районный суд принял решение, оштрафовал Малцева. И позже мы дошли до Верховного суда, там отменили его, установив его статус как участника, и как участник он правопорядок в городе не нарушал. Дошло до абсурда, что всем известный факт, митинг в октябре длился 2 недели. Но при этом Малцева по указанию Нарыжного, при нас, который он давал, привлекают за 5 октября. То есть за одно и то же событие. И мне пришлось опять решение Магайского районного суда дойти до Верховного суда и доказать, что это одно цельное событие, называется оно длящееся, да? И доказал, и этот штраф тоже ему отменили. Я позже буду рассказывать, для чего это все делалось и так далее. Точно так же Ужахов оправдан по административному делу касательно митинга 2.06.18 года. Дело прекращено, а штраф возвращен. Что касается специальной связи по 282 прим. 1 УК Российской Федерации, прежде всего следует отметить, что описываемых в обвинительном заключении деяниях признаки экстремизма, то есть умышленных действий, направленных на насильственное изменение конституционного строя и нарушение целостности Российской Федерации, публичное оправдание терроризма и иная террористическая деятельность, возбуждение социальной, расовой, национальной или религиозной розни, пропаганду, исключительности, превосходства, либо неполноценности человека по признаку его социальной, расовой, национальной и так далее. То есть все это перечисляется, вы это и сами знаете, ваша честь. Отношение к религии, воспрепятствование осуществлению граждан их избирательных прав и права на участие в референдуме или нарушение тайны голосования, соединенные с насилием либо угрозой его применения, воспрепятствовать законной деятельности государственного органа, местного управления, избирательных комиссий, общественных, религиозных и иных организаций, соединенных с насилием либо угрозой его применения и так далее, отсутствует вовсе. То есть в описываемых действиях не содержатся даже указания, не говоря уже об описании обязательных элементов состава преступления, умысла и специальной связи для создания именно экстремистского сообщества и участия в нем. По сути, авторы обвинительного заключения объявили экстремизмом вполне законные и не представляющие общественной опасности действия, мирные митинги, шествия, собрания избирателей, обращение избирателей к депутатам и так далее. При этом в обвинительном заключении указано на первых страницах и далее, неоднократно в других местах, что Ужахов и его якобы соучастники объединяла политическая вражда к главе Республики Ингушетия Евкуру с целью его смещения с политического поста. Такое описание, во-первых, содержит в себе, как и Колой говорил, логическое противоречие. Вражда является чувством отношения к конкретному лицу или группе лиц, в то время как смещение кого-либо с политического поста является целью, а не чувством, отношением. Иными словами, вражда существует сама по себе, а не в качестве какой-то конкретной цели. Такой цели у наших подзащитных не было. И вражды в том числе. Во-вторых, такое описание свидетельствует лишь о наличии мировоззренческой позиции, но никак не говорит об экстремистской деятельности, сопряженной с подготовкой и совершением преступлений, насильственное изменение основ конституционного строя, насильственным захватом власти и так далее. При этом
противоречии с указанием на якобы экстремистский мотив деятельности, в обвинительном заключении указано, что Ужахов и Барахоев были соответственно руководителем и членом Совета Тейпов ингушского народа, официально зарегистрированной и законно действующей организации, которая вполне также могла иметь свое отдельное, в том числе и негативное мнение относительно деятельности Евкурова. Также на других страницах обвинительного заключения дополнительно сообщается, что обвиняемые якобы допустили незаконное вмешательство в деятельность государственного органа путем оказания некого давления на депутатов Народного собрания Республики Ингушетия. Под таким вмешательством и давлением имеется в виду перспективное выяснение позиции депутатов при голосовании по вопросу об изменении границ Республики Ингушетия. Однако и эти действия нельзя расценивать как направленные на совершение преступлений экстремистской направленности, поскольку они, во-первых, имели место уже после состоявшегося волеизъявления голосования депутатов. При этом жители Республики Ингушетия, избиратели этих депутатов, имеют полное право спросить, как они исполнили свои обязательства в интересах избирателей. А во-вторых, эти действия опять же не содержат в себе каких-то действий и призывов, тем более преступных, сопряженных с попытками насильственного изменения основ конституционного строя, насильственным захватом власти и так далее. Кроме того, как уже достоверно установлено в суде, по словам самих депутатов, в период с 4.10.18 по 14.10.18 года сами депутаты выходили на митинг. В ходе своего обращения к митингующим информировали последних о том, что результаты голосования при принятии закона Республики Ингушетия по утверждению соглашения и установлению границ между Чеченской Республикой и Республикой Ингушетия сфальсифицированы. Кроме того, они пояснили суду, из числа подсудимых на них никто не оказывал давления, а также то, что проводились встречи с избирателями. Помимо всего этого, депутаты заявили суду, что бюллетени о том, как они голосовали с галочками, они фотографировали и выкладывали в сети интернет. Более того, по показаниям депутатов, которые были допрошены в суде, на них оказывал беспрецедентное давление бывший глава Республики Ингушетия Юнусбек Евкуров. Все иные указания, содержащиеся в обвинении относительно специальных целей, как то применение насилия к представителям власти, сопряженное с побуждением граждан совершения иных противоправных действий и пропаганда таких деяний, мотив политической вражды, упомянутый в обвинительном заключении, носит общий декларативный характер, без каких-либо ссылок на конкретные преступные действия отдельных участников якобы экстремистского сообщества. Второе. Что касается обстоятельств создания экстремистского сообщества, в обвинительном заключении моментом начала формирования якобы экстремистского сообщества указано не позднее мая 2018 года, страница 1. Из текста обвинительного заключения также следует, что именно Барахоев совместно с Ужаховым и Марсаговым якобы создали такое сообщество. Далее следует все указанные в пунктах 3.5 настоящего анализа его признаки и содержание утверждения что формами и методами его деятельности являлись планирование, подготовка и организация неких массовых мероприятий, в том числе несанкционированных, которые также воспрепятствовали деятельности органов власти и управления, в том числе путем видеообращений через сеть интернет. При этом само событие и обстоятельства создания этого сообщества не описано вовсе. Его привязка к маю 2018 года никак не объяснена. Подобное изложение событий является пустым и голословным утверждением о неких неведомых событиях, из которых явно невозможно сделать какие бы то ни было выводы правового характера. Если даже за точку отчета принять указанные следствием некие первые события, якобы относящиеся к экстремистской деятельности в мае 2018 году, то такой вывод о дате создания якобы экстремистского сообщества все равно является голословным, ибо в любом случае обстоятельства именно его создания в описании отсутствуют. Третье. Что касается описания обстоятельств функционирования экстремистского сообщества, авторы обвинительного заключения в этом абзаце указали, что его деятельность характеризовалась сплоченностью, согласованностью действий, стабильностью, контролем над членами и поддержанием внутренней дисциплины, соблюдением мер конспирации, взаимозаменяемость. Однако и этот криминообразующий признак сообщества лишь голословно продекларирован, а далее в обвинительном заключении нет никаких данных. О том, каким образом все это обеспечивалось и какие меры конспирации при этом применялись,
Кроме того, по поводу устойчивости и стабильности сообщества в самом обвинительном заключении также есть неразрешимые противоречия, ибо и там содержится множество данных об участии в нем неких неустановленных соучастников, а также установленных лиц, причастность которых к экстремистскому сообществу, исходя из текста, не ясна. Четвертое. Распределение ролей, выделение лидеров в сообществе. Барахоева, а также Ужахов и Мальсагов фактически назначены обвинением лидеры якобы экстремистского сообщества, без каких-либо внятных пояснений и обоснований для такого вывода. Читая текст предъявленного обвинения, поневоле вспоминаешь классику советского кинематографа в лице режиссера Леонида Гайдая и один из эпизодов его творения в фильме «Иван Васильевич меняет профессию», когда Джордж Милославский назначил царем управдома Ивана Васильевича Буншу. Последний на фразу Милославского «будешь царем» отреагировал остро, сказал «ни за что». Так и в рассматриваемом деле органы обвинения назначили Ужахова, Барахоева, Мальсагова лидерами мифического экстремистского сообщества, а также более 2,5 года пытается убедить стариков, пенсионеров, инвалидов, что у них имелась политическая вражда и ненависть к главе Республики Ингушетия. О неком распределении руководящих ролей между ними лишь голословно утверждается в виде общих расхожих фраз типа «привлек к участию», «принимал активное участие», «контролировали исполнение» и так далее. Указания на какие-то конкретные действия Барахоева, а также Ужахова, Мальсагова, направленных на организацию экстремистского сообщества, управление его деятельностью, в обвинительном заключении нет, и в суде мы такие указания не услышали. Также при описании обстоятельств якобы руководства экстремистским сообществом в обвинительном заключении указана абсолютно нелепая фраза, что они руководили таким экстремистским сообществом по мотивам политической вражды. То есть вообще ничем не доказано, как создали, где создали, каким образом создали, что двигало, мотив. Вообще ничего нет, есть только голословное утверждение. Надо 7 привлечь, хорошо, ладно, привлечем все. А кого будем выделять? Более видные кто? Ну, Совет Тейпов, Ужахов, у него там более 98 тейпов входит. Ну как же, если не он? А давайте его. Барахоев, ну видный старик деятель. И давайте его еще. Нужен еще кто-то из среднего звена. Кто? Руководитель, заместитель руководителя Красного Креста России. Ну, статус. И давайте его тоже как бы назначим. То есть там не по действиям выделяли этих людей, не по действиям их, а просто вот, знаете, в ходе общения и по авторитету их среди населения. Собственно, нам постоянно говорят, пользуясь своим авторитетом, что-то там призывали кому-то что-то. Вот вся вина в том, что эти люди действительно для ингушского народа являются авторитетами. Роль же именно Барахоева в деятельности якобы экстремистского сообщества также описана в виде общих и расхожих фраз, за исключением эпизода более подробного описания его деяний, связанных с якобы оказанием воздействия на депутатов Народного собрания Республики Ингушетия. Однако при этом его соучастие в этой части обвинения лишь упомянуты, а их действия опять же описаны в виде тех же общих расхожих фраз без какой-то конкретизации. При этом в обвинительном заключении нет даже внятно описанных данных о знакомстве между собой Ужахова и Барахоева с якобы соучастием, не говоря уже о наличии у них общего преступного умысла. Роль же иных соучастников экстремистского сообщества в обвинительном заключении определенным образом расписана. Это Чернозиев, Погоров, Саутиев и Хаутиев на странице 3-4, однако это описание представляет из себя лишь изложение их официального общественного статуса, принадлежность к руководству зарегистрированными общественными организациями, наличие связи и авторитета в обществе, возможность получения документов из органов власти, а также подача заявлений на проведение различных массовых акций и так далее, которые органы следствия голословно и надуманно связали с якобы дискредитацией руководства Республики Ингушетия и заведомо безосновательно выдали за преступление. Кроме того, как указано выше, описанные обстоятельства и действия вне зависимости от соответствия этого описания
описание действительности свидетельствует лишь о наличии мировоззренческой позиции, но никак не об экстремистской деятельности фигурантов. Пятое. Финансирование экстремистского сообщества. Вкратце в одном абзаце описано в обвинительном заключении. Указано на то, что это финансирование состояло из личных взносов организаторов и участников экстремистского сообщества. Либо они должны быть установлены законом в порядке, либо их вообще не должно быть, этой фразы в обвинительном заключении. То есть речь о чем идет? Обвинительное заключение – это точный документ, как паспорт. Там ошибки не допускаются. Есть требования уголовно-процессуального закона и составлению заключения, и составлению обвинения. В данном конкретном случае речь идет о том, что органы следствия и обвинения просто по своему фантазию, больному фантазию, я бы сказал, просто прописывают все это, не имея никаких на то оснований, фактов, доказательств, чтобы как-то пытаясь подкрепить свое обвинение. В таком описании вообще нет данных о ролях отдельных обвиняемых в финансировании, о его хотя бы примерных размерах, о месте и способах внесения, накопления и хранения денежных средств. А главное, нет сведений о конкретно профинансированных преступных экстремистских действиях. Иными словами, данные утверждения также абсолютно размыты и голословны. Обвинение по части 2 статьи 239. Описание в обвинительном заключении обстоятельств этого якобы преступления состоит из двух частей. Сначала указывается про обстоятельства учреждений и основных принципов функционирования некоммерческой организации Совета тайпо-ингушского народа, без какого-то даже намека на какую-либо деятельность этой организации с противоправными целями. Далее следует дословное изложение конкретных якобы преступных деяний, которые также указаны в обвинениях по части 1 статьи 282 прим. 1 и части 3 статьи 33, часть 2 318 УК Российской Федерации. О каких-либо последствиях в виде насилия над гражданами или иными причинения вреда их здоровью в тексте обвинительного заключения нет упоминания. По данной статье вину меняется лишь побуждение граждан к совершению противоправного действия. Однако, как указано выше в тексте обвинительного заключения, отсутствует какие-либо описания конкретных действий, времени, места, способа призывов или агитации, а также причинной связи между действиями обвиняемых и фактами привлечения ряда лиц к административной и уголовной ответственности. Призыв к участию в митинге не является ни преступным действием, ни призывом к совершению какого-либо преступления. Данное обвинение по части 2 статьи 239 УК Российской Федерации является не только откровенно надуманным и незаконным, но и выглядит как неуместная экзотика, поскольку данная статья принималась законодательством в качестве средства борьбы с деятельностью незаконных сект и других подобных организаций. Кроме того, в действии Алмаса Гаужахова не нашли административных правонарушений за призыв к участию в митинге. Более того, суд не нашел в действии Гаужахова административных нарушений как участника митинга. Обвинения целенаправленно или по невежеству смешали в одну процессуальную кашу организацию митинга и призыв участвовать в митинге, где непосредственно организатор в лице регионального отделения Всероссийской политической партии «Защитники Отечества» заявили, что по основному закону Российской Федерации их заявка считается согласованной. Совет тайпо-ингушского народа подал заявку на проведение митинга только 28.05.18 года. Данная акция не была согласована, как я уже ранее говорил. И митинг 28-го не состоялся. Я говорил ранее, что Ужахов обращался и в прокуратуру, и в суд, и таким образом он восстановил свои права, и в отношении правительства были внесены представления. Защитой представлены соответствующие доказательства суду, они исследованы и приобщены к материалам уголовного дела. Что касается обвинения части 2 318 через 33 и часть 3, во-первых, как уже было указано в анализе предыдущего обвинения, в обвинительном заключении отсутствует какое-либо описание конкретного действия, времени, места, способа призыва или агитации, а также причинной связи между действиями обвиняемых и фактами привлечения ряда лиц к уголовной ответственности. Во-вторых, из материала уголовного дела очевидно, что причины действий лиц
привлеченные к ответственности за применение насилия в отношении сотрудников правоохранения, были не чувство политической вражды Ужахова, Барапоева, Мальцагова и других главе Дюрфура, как ложно и голословно указано в обвинительном заключении. Они обоснованные незаконные и провокационные действия самих сотрудников правоохранительных органов, которые и вызвали ответные насильственные действия со стороны участников митинга. Так в суде основательно доказано, что люди на площади НТРК Ингушетия в городе Магаз Республики Ингушетия 23.03.2019 году не митинговали, а всего лишь физически находились на этой площади. По 54 федеральному закону от 19 июня 2004 года собрание митинга, демонстрация, шествие и пикетирование организация митинга носит исключительно уведомительный характер, а не разрешительный. Настоящий федеральный закон направлен на обеспечение реализации установленной Конституцией Российской Федерации права граждан собираться мирно, без оружия, проводить собрания, митинги, демонстрации, шествия и пикетирования. Судом достоверно установлено, что мирно находящиеся люди на площади НТРК Ингушетия в городе Магаз 27 марта 2019 года были без оружия. Лозунгов не было, никто не выступал, оборудование и мегафоны были выключены. По такой логике каждый день можно разгонять мирно граждан с Красной площади в городе Москве. Более того, как установлено в ходе судебного следствия, уведомление правительства Республики Ингушетия было подано общественной организацией «Опора Ингушетия» на проведение митинга 26, 27 и 28 марта 2019 года. А правительство Республики Ингушетия согласовало акцию только на 26.03.2019 года, а по поводу 27 и 28 марта промолчало. Согласно вышеизложенного федерального закона за номером 54, в случае, если на площади перед НТРК Ингушетия были запланированы другие мероприятия, то органы исполнительной власти обязаны были предоставить другую площадку для митинга, а не выдергивать один день из заявленных 3. В-третьих, в обвинительном заключении указано, что Ужахов, Барапоев, Мальцагов и его якобы соучастники каким-то неизвестным и не указанным способом организовали причинение сотрудникам правоохранительных органов конкретных телесных повреждений или боли. При этом в обвинительном заключении поименованы 25 установленных лиц, а также указаны и неустановленные лица, которые якобы непосредственно совершили эти акты насилия. Однако при этом данные реальные исполнители не объявлены соучастниками организаторов экстремистского сообщества в рамках обвинения по статье 318 УК Российской Федерации. Более того, всем этим установленным лицам предъявлено обвинение по части 1, а не по части 2 318 УК Российской Федерации, и они осуждены. Лица, которые якобы непосредственно совершили эти акты насилия, в суде дали исчерпывающие показания о том, что их никто не организовывал для применения насилия, никто не призывал, что они действовали самостоятельно, что никакой политической вражды и ненависти в главе Республики Ингушетия у них не было и нет. Кроме того, в тексте обвинения указано, что насилие было применено к 67 представителям власти, из которых только 10 получили телесные повреждения различной тяжести. Однако на странице 51 постановления о привлечении к качеству обвиняемого поименно перечислены только 10 лиц, которые получили именно телесные повреждения, но при этом не указано, что именно из непосредственных исполнителей применения насилия эти повреждения нанес. Подобная конструкция обвинения не просто незаконна, она абсурдна и несостоятельна в принципе до степени издевательства над законом и здравым смыслом. Я вообще хотел бы вернуться к числу 67 вообще-честь. Как мы все знаем, 67 потерпевших у нас. И из них у нас 10 человек только не засекречены, а все остальные они засекреченные лица. Мы с вами устанавливали, когда вы конверты скрывали этих лиц, что заявлений от них не поступало, что они потерпевшие. Рапортов руководству от них не поступало. То есть, почему эти вопросы защитой ставились? Если сотрудник полиции в отношении него применяется какое-либо насилие, он должен руководству доложить, что в отношении него применена сила. Это раз. Второй, он должен написать заявление, чтобы привлечь вот это лицо. Ничего этого не было.
как и не было заявления с просьбой засекретить их данные. Мы знаем, что лица есть, что вы с ними способом связи как-то общались, и анкетные данные их не устанавливают. Но лично я сомневаюсь, что вообще вот эти 57 человек, находились ли они вообще на площади. У меня вопрос. 10 человек не засекреченных, мы из их числа некоторых и допрашивали здесь в суде, которые свои анкетные данные не скрывали. Нам говорили, что вы там, ваши подзащитные или каким-то образом могут на них повлиять и так далее, что они боятся рассекретить свои анкетные данные. Но при этом ни одного случая не было, чтобы защита, подзащитные или их родственники на кого-то оказывали влияние. Этого факта вообще не было. У нас совершенно прозвучал абсурдный довод обвинения в прениях о том, что показания потерпевших публиковались в интернете, и защита оказывала тем самым на них давление. Обратите внимание, Ваша честь, если вы помните мое заявление, которое я делал в этом зале суда, засекреченных свидетелей показаний, перед тем, как их допросить здесь в зале суда, эти показания появились в интернете. А кто имел доступ к этим показаниям? Вы конверт не вскрывали, так? У нас доступа к ним нету, потому что конверт у вас находится. На следствии нас не знакомят с ними, у нас нет таких полномочий. При этом данные знаете только вы и следствие. Но перед допросом в суде, их показания публиковались. Тогда кто оказывает давление и на кого? Вот это была такая, знаешь, неудобная попытка с больной головы на здоровую переложить ответственность, когда в то время уже установлено, что органы обвинения именно оказывали и давление, и фальсифицировали показания многих свидетелей, которые те же свидетели, находясь здесь в суде, от них отказывались и причину называли, по какой причине они от них отказывались. Вот здесь надо действительно разобраться по справедливости. Даже один факт по этим засекреченным свидетелям говорит о том, что это ни защита, ни сами подсудимые, ни кто-то из близких, родных наших подзащитных к таким действиям даже доступа нет. И факт того, что у нас сколько ингушей здесь допрошено, коренных жителей Ингушетии, хоть один факт был, чтобы кто-либо на кого-то оказывал давление. У нас, как и все обвинения, все это построено только на голословности. Вот все, что придет в голову вот этой больной фантазии, все это говорится, они апеллируют, как должны государственное обвинение, когда говорит в прениях о доказанности, должны всегда апеллировать, на факты указывать. Этим доказательством, этим фактом доказывается вот это, то-то, то-то действие. Этого мы в прениях не слышали. Я Сабину говорил после выступления первого прокурора нашего, я абсолютно с большим уважением отношусь к их работе и к ним самим, но я, сидя здесь, уже заслушав, как прокурор разъясняет суду, что такое экстремизм, улыбнулся, сказал своим коллегам, наверное, из интернета, с какой-то научной диссертации или откуда-то с разъяснительной записки этот текст скопирован и зачитывается здесь, потому что это не была речь гособвинителя. Если вы почитаете, даже по стилистике изложения, это больше похоже на работу студента или же аспиранта. Далее. Суду предстоит решить вопрос, имелись ли у органов обвинения основания, чтобы привлечь Ужахова по части 1 статьи 282 прим. 1 УК Российской Федерации. Представлено ли достаточно доказательств по части 1 статьи 282, то есть создание экстремистского сообщества и руководствования, а также участие в нем. Соответственно, ведь обязательным признаками формальных составов преступлений, предусмотренных частями 1 и 2 статьи
282 прим. 1 УК является его организованность, включающая в себя совокупность таких элементов, как наличие устава, руководителя, лидера или руководящего ядра определенной структуры, например, центра и региональных подразделений, символики, а также дисциплины, основанной на собственных нормах поведения системы мер воздействия на ее нарушителей. Объективная сторона преступления состоит в деятельности конкретных лиц по созданию экстремистского сообщества или руководства им, разработка устава, составление программы, планирование, принятие решений, подготовка к проведению экстремистских акций и другое, и многое другое. Ничего этого нет, есть одна голословность. Было где-то создано, делали Бог знает что, и все, эти экстремисты. Участники экстремистского сообщества являются лица, входящие в его состав и принявшие на себя обязанности члена организации, вне зависимости от участия в конкретных экстремистских акций. Согласно показаниям лиц, допрошенных в качестве свидетелей, потерпевших и исследованных письменных материалов судебных заседаний, указанные признаки экстремистского сообщества своего объективного подтверждения не нашли. Не представлено доказательств, свидетельствующих о наличии в якобы созданной Ужаховым, Баруховым, Марсаговым группе устава, в котором обозначается официальное наименование организации, определяются цели, задачи, условия, вступления и выхода, иные правила, регулирующие деятельность. При определении созданной организации как экстремистского сообщества не могут быть признаны достаточными голословными перечисления органами обвинения Ужахова, Барухова и Марсагова к организации, поскольку существование последней какими-либо иными объективными доказательствами не подтверждено. Исследованные судом доказательства даже косвенно не показывают, не доказывают, что было организовано экстремистское сообщество. Фактически и юридически не представлено и убедительных доказательств того, что якобы созданная Ужаховым, Баруховым, Марсаговым организация имела соответствующую структуру, в которой входят центры и региональные подразделения. Не добыто доказательств, что организованная группа имела свою какую-либо отличительную символику, позволяющую идентифицировать указанную организацию от других, а также о том, что эта символика выступала обязательным атрибутом одежды участников организации, принимавших участие в проведении акций. В связи с этим полагаю, что судом не могут быть восприняты фантазия, воображение, следствия и обвинения. Кроме того, суд должен понимать, что мотивы насильно вменяемой политической ненависти или вражды, которыми якобы руководствовались каждый из подсудимых, является предметом оценки при квалификации их конкретных действий, если они имеются, и сами по себе не могут являться достаточным основанием для оценки содеянного по статье 282 прим. 1 УК Российской Федерации. В условиях отсутствия какой-либо доказательной базы и не соответствует предусмотренным статьями 6 и 63 УК Российской Федерации требованиям о недопустимости двойного вменения по одним и тем же событиям. Вместе с тем, по смыслу закона, я возвращаюсь к прежнему пункту по поводу двойного вменения по одним и тем же событиям. Если вы возьмете в вашу честь все три обвинения в отношении Ужахова и остальных, практически описываются одни и те же деяния, и за одни и те же деяния вменяются совершенно разные три статьи. Это прямо противоречит Пленуму Верховного Суда за номером 11. Если кроме этих деяний совершил бы иные деяния, предусмотренные Уголовным кодексом, наказания, попадающие под Уголовный кодекс, тогда уже меняется еще одна статья. Здесь тонкая грань, ваша честь, я вас убедительно прошу в этом разобраться, потому что, перечисляя все три деяния, одни и те же действия, меняются три статьи. Если, допустим, на этом митинге кто-то между собой поссорился, и один убил бы другого, то да, там 105-я статья, потому что там совсем другие действия. Но когда описываются одни и те же действия, это прямо противоречит разъяснениям Верховного Суда, изложенным в постановлении Пленума за номером 11. Потому что одни и те же действия не могут квалифицироваться по трем статьям. Об этом и речь идет, собственно.
Вместе с тем, по смыслу закона уголовная ответственность за создание экстремистского сообщества, части 1 статьи 282 прим. 1 УК России, наступает с момента фактического образования указанного сообщества, то есть с момента объединения нескольких лиц в целях подготовки или совершения преступной экстремистской направленности и осуществления ими умышленных действий, направленных на создание условий для совершения преступления экстремистской направленности. По версии обвинения, экстремистское сообщество создано Ужаховым, Барахоевым, Марсаго не позднее мая 2018 года. В суде установлено, что в мае месяце Ужахов не был знаком с остальными подсудимыми, а познакомился лишь в октябре 2018 года, за исключением Багаудина Хаутиева, которого направила Ассоциация юристов Совет Тэпов ингушского народа для консультаций по социальным вопросам. В этой связи возникает вопрос, как это Ужахов, Барахоев и Марсаго, будучи незнакомыми, не зная о существовании друг друга в мае 2018 года, создали экстремистское сообщество. По такой логике можно меня или вас, ваша честь, обвинить точно так же в чем угодно, как это сделано в отношении подсудимых. Возвращаясь к этой теме, к маю 2018 года, ваша честь, если бы я мог бы в этом процессе, статус позволял бы, наверное, я лучше всех дал бы разъяснение по этому поводу. Почему? Поскольку я, будучи адвокатом, на тот момент, в мае 2018 году, защищал всех тех лиц, которые приходили к зданию парламента Республики Ингушетия. Это был, могу перечислить, Хаутиев Даут, Гаракоев Даут, Газгиреев Мухтар, Малсек Ужахов, Батыр Богатырев и Абадиев Тамерлан. Всего их было 8 человек. Первым и единственным адвокатом, который этими действиями занимался, этими административными, это был я. Я их отменял, я писал, я в суде был. И лучше меня эту историю никто не знает. Барахоева, Чемурзиева, остальных лиц, ни одного человека, как это видео вам было представлено, близко даже на тот период не было. К парламенту приходили совсем иные лица. Поэтому вот эта голословность их ничем не подтвержденная, ни одним доказательством. Просто удобно было, да? Ну, люди пришли там в парламент в июне 18, ну хорошо, вот давайте с этого периода и так далее будем отходить. Так и отошли, но ни на видео, ни среди привлеченных лиц, нигде эти лица не фигурировали, кроме Малсека Ужахова. А Малсек Ужахов оправдан, и его статус установлен как участник этой акции, митинга. Никакого общественного порядка он не нарушал. Верховный суд принял решение, тогда еще кассация была в Ингушетии. По части 1 статьи 282 прим. 1 УК Российской Федерации, как создание объединения организаторов, руководителей или иных представителей частей или структурных подразделений экстремистского сообщества квалифицируются действия, которые привели к образованию устойчивых связей между указанными лицами в целях совместной разработки планов создания условий для совершения преступлений экстремистской направленности. Этой связи не было. О наличии такой связи суду не представлено ни одного доказательства, кроме как больного воображения органов обвинения, которые выполняли политическую волю, предрешали виновность подсудимых. Под руководством экстремистским сообществом, его частью или входящих в такое сообщество структурными подразделениями в статье 282 прим. 1 УК следует понимать осуществление управленческих функций в отношении экстремистского сообщества, его части или структурных подразделений, а также отдельных его участников как при совершении конкретных преступлений экстремистской направленности, так и при обеспечении деятельности экстремистского сообщества. Опять же, как мог осуществлять управленческие функции Ужахов в отношении лиц, о существовании которых он не знал. Для нас всех это остается неразгаданной загадкой. Согласно постановлению Пленума Верховного Суда Российской Федерации от 28.06.2011 года за номером 11 о судебной практике по уголовным делам о преступлении экстремистской направленности под экстремистским сообществом
Следует понимать устойчивую группу лиц, заранее обвинившихся в подготовке совершения одного или нескольких преступлений экстремистской направленности, характеризующиеся наличием в ее составе организаторов, руководителей, стабильностью состава, согласованностью действий ее участников в целях реализации общих преступных намерений. Пункт 12. Для квалификации содеянного по статье 282 прим. 1 УК Российской Федерации определяющими признаками выступает высокий уровень организованности экстремистской структуры, устойчивость группы, о чем может свидетельствовать большой временной промежуток ее существования, неоднократное совершение преступлений членами группы, их техническая оснащенность, распределение ролей в группе, длительность подготовки преступления и другие обстоятельства, свидетельствующие о сплоченности группы лиц. Таких свидетельств суду не представлено. Извините, ваше счастье. Обстановка накаляется. Таких свидетельств суду не представлено. Кроме того, защита представила видеодоказательства, свидетельствующие о том, что в октябре 2018 году между Ужаховым и Бараклоевым были напряженные отношения. Более того, Ужахов никогда не входил в Ингушский комитет национального единства, и об этом даже сами через силу прокурора у нас признали, ранее утверждали, что он входил, а сейчас уже принял, хоть что-то признали. Далее суду были представлены доказательства защиты в виде видео, где Ужахов четко говорит после октябрьских митингов в 2018 году ОСЧ. Если вы помните это видео, что у него только 3 требования: земля и еще раз земля. Помимо всего перечисленного, защитой представлено еще одно видео доказательств, где Малсик Ужахов 31 октября 2018 году решил досрочно прекратить указанный митинг, был согласован с 31 по 2 ноября 2018 года включительно. Лица, которые находились на этом митинге, в том числе известные общественники, требовали от Малсига Ужахова, чтобы митинг не прекращал, и потребовал отставки Юркурова. На что Ужахов отреагировал достаточно остро со словами: «Я организовал этот митинг, и я вам говорю, расходитесь все. Что мы хотели сказать относительно переданной земли, мы сказали, у меня других требований нет. Если кто-то хочет организовать митинг, вы можете это сделать самостоятельно, а командовать на этом митинге я не дам». Это была видеозапись, которую мы вам представили в качестве доказательств. И возвращаясь к 31 октябрю, человек говорит: у меня только 3 требования: земля, земля, земля. Другие общественники, в том числе это Сараждин, Султыгов, всем известные, другие наши известные общественники буквально закатили скандал на этом митинге и требовали от Малсига не расходиться и требуют отставки Юркурова. Малсик сказал: на моей голове вы не будете сидеть. И вот эту фразу, то, что я зачитывал, сказал, и всем сказал разойтись. Если у него была политическая ненависть, вражда или неприязнь, политические амбиции, или что-то в этом роде, стал бы Ужахов так поступать, ваша честь? Нет, конечно, он как раз и люди подогретые стоят, которые требуют от него этого самого, который у нас так сильно хотят услышать гособвинения. Но он совершенно все время действовал в рамках конституционного поля, в рамках закона. Идеальное место перед зданием администрации президента. Собрались куча людей и требуют у него: объяви отставку главы. Он говорит: у меня нет таких требований к нему. Но выводы оперативных служб в виде справок и рапортов о том, что якобы имеются признаки экстремизма в действиях подсудимых, не могут быть использованы судом как доказательства по делу. Они прямо противоречат нормам статьи 89 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации. Согласно части 5 статьи 35 УПК Российской Федерации, лицо, создавшее организованную группу или преступное сообщество, преступную организацию, либо руководившими ими, подлежит уголовной ответственности за их организацию и руководство ими в случаях, предусмотренных статьями. Перечисляются они, туда же входит и 282 прим. 1 настоящего кодекса, а также за все совершенные организованной группы или преступным сообществом преступления, если они охватывались его умыслом. Какого умысла вообще здесь не доказано.
В обосновании обвинения органы не указали в заключении конкретно фактических достоверных сведений о действиях Ужахова как организатора. Умысел не доказан, мотив не раскрыт, и поэтому их утверждения в части создания Ужаховым, Барбоем, Мальсаговым экстремистского сообщества не могут быть восприняты судом за истину. В условиях отсутствия достоверных, доступных, допустимых доказательств по делу, да и вообще доказательств в целом. Согласно части 4 статьи 35 ВПК, преступление признается совершенным преступным сообществом, если оно совершено структурированной организованной группой или объединением организованных групп, действующих под единым руководством, членов которого объединены в целях совместного совершения одного или нескольких тяжких либо особо тяжких преступлений для получения прямо или косвенно финансовой или иной материальной выгоды. Для чего-то же нужно создать экстремистское сообщество. В ходе судебного следствия не доказано, а в материалах дела отсутствуют какие-либо доказательства, что Ужахов извлек какую-либо финансовую или материальную выгоду, являясь якобы организатором экстремистского сообщества. Органы обвинения низким способом пытались вырвать слова из контекста, искажая суть сказанного и вменить их нашим подзащитным. Более унизительного поведения за всю мою адвокатскую практику я не видел. Статья 88 УПК Российской Федерации дает нам правила оценки доказательств. Каждое доказательство подлежит оценке и с точки зрения относимости, допустимости, достоверности, а все собранные доказательства совокупности, достаточности для разрешения уголовного дела. Суду не представлено ни одного доказательства, подтверждающего факт совершения преступления моим подзащитным. Ни один из допрошенных лиц из числа потерпевших и свидетелей обвинения не показал на Малсага Ужахова как на лицо, организовавшего насилие над представителями власти. Ни один из числа допрошенных лиц, будь это свидетель или потерпевший, или лица, ранее осужденные за события на площади НТРК Ингушетия в городе Магаз 27.03.2019 года, не подтвердили версию обвинения о том, что Ужахов кого-то призывал или организовывал насилие над росгвардейцем. Более того, допрошенные потерпевшие и свидетели обвинения по факту во время судебного следствия дали показания в пользу подсудимого. Что самое важное, Ужахов не является организатором митинга 26.03.2019 года. Органы следствия и обвинения смешали все в одну процессуальную кашу. Например, организовать митинг по версии обвинения равноценно организации насилия в отношении представителя власти. Призыв прийти на согласованный митинг по версии обвинения – это организовать митинг. А если кто-то организовал в рамках Конституции общественное мероприятие в виде митинга, а другой гражданин или общественник поддержал эту идею, обвинение считает, что это уже экстремистское сообщество. По мне, так это полный правовой маразм. Убежден, что такие действия органов обвинения судом должны жестко пресекаться, иначе общество теряет всякую веру в справедливость и в будущее этого государства. Статья 74 УПК Российской Федерации относительно доказательств. Доказательствами по уголовному делу являются любые сведения, на основе которых суд, приговор, следователь, дознаватель в порядке определения настоящий кодекс устанавливает наличие отсутствия обстоятельств, подлежащих доказыванию. Их в числе в качестве доказания допускаются показания подозреваемого, обвиняемого, показания потерпевшего свидетеля, заключение показаний эксперта и так далее. 6 пункт. Иные документы. Согласно названной статье мы видим не очень грамотную, но в то же время со злым умыслом попытку обвинения отнести к иным доказательствам приговора, вынесенные ранее лицам за оказание насилия в отношении росгвардейцев. Что касается конструкции обвинения, важно понять, насколько она сама по себе абсурдна. Она перевернута головой вниз, ногами вверх. Попытки доказать несуществующий мотив политической вражды или ненависти к руководству Республики Ингушетия. Органы обвинения сначала насильно добились, чтобы приписали политический мотив ранее осужденным, в то время как необходимо было это сделать лицам, которые якобы организовали экстремистское сообщество и насилие в отношении представителей, а потом только якобы исполнителям. Органы обвинения у нас несостоятельны даже в этом разобраться и хотя бы грамотно сфальсифицировать обвинения. Это все потому, что они прекрасно знают, суд прикроет всех их ошибки и недостатки. Ну, в вашем случае мы надеемся, что вы не пойдете на такой шаг.
Относительно приобщенных приговоров. Вообще приюдиция, она от латинского означает предрешение. В теории судопроизводства считается обязанность органов предварительного расследования и суда, в чем производство находится дело, принять как установленные без проверки и рассмотрения доказательств, обстоятельств, признанные вступившим в законную силу судебным решением по другому делу. Фактически 90-я статья УПК Российской Федерации предусмотрена не преюдиция, а опровержимая преюдиция истинности вступившего в законную силу приговоров по другому делу. Если обстоятельства, установленные предшествующим приговором, противоречат обстоятельствам, установленным доказательствам, исследованным по новому делу, как в нашем случае, они не принимаются им за установленные факты, а подлежат проверке. Суд вправе признать установленными только те обстоятельства, которые соответствуют его внутреннему убеждению. Это положение основывается на принципе независимости суда, который в вопросах, требующих при разрешении дела внутреннего убеждения, подчиняется не решениям других судов, а только закону. Вместе с тем, по содержанию 90 статьи УПК Российской Федерации, право на сомнение в истинности ранее постановленного приговора имеется только у суда, но не у прокурора, следователя или дознавателя, для которого вступивший в законную силу приговор по другому делу во всяком случае обязательно имеет характер преюдициального решения. Так, при наличии в отношении подозреваемых или обвиняемых вступивших в законную силу приговора по тому же обвинению, они обязаны прекратить уголовное преследование. Следует иметь в виду, что при наличии оснований, свидетельствующих о совершении участника судопроизводства по уголовному делу преступления, УПК Российской Федерации предусматривает возможность возбуждения уголовного дела по вновь открывшимся обстоятельствам и проведения отдельного расследования этих обстоятельств, установленных уголовно-процессуальным законом формах, по результатам которого может быть осуществлен пересмотр вступившего в законную силу судебного решения по делу, это часть 1, 413 УПК, положения комментируемой статьи не могут служить препятствием для возбуждения и расследования таких вновь открывшихся обстоятельств. Согласно определению Конституционного суда Российской Федерации от 15 июня 2018 года об отказе в принятии и рассмотрении жалобы Васильева на нарушение его конституционных прав, статья 90 УПК Российской Федерации, если в приговоре, состоявшемся по первому уголовному делу, были сделаны выводы, предрешающие виновность лиц, не участвующих в его рассмотрении, например, говорилось о совершении подсудимых преступлений с соучастием установленными органами предварительного расследования лицами, то суд, рассматривающий дело уже в отношении этих лиц, не вправе признавать их виновными на основании ранее состоявшегося приговора. Даже если он не вызывает у него сомнений, он должен исследовать доказательства виновности указанных лиц, представленные обвинением в данном уголовном. В противном случае оставалось бы нереализованным право каждого на защиту по уголовному делу. Однако возможна ситуация, когда ранее вынесенный приговор фактически предрешает виновность лица, участвующего при рассмотрении дела. Согласно УПК Российской Федерации, решения судов по административным делам не имеют для уголовных судов преюдициального значения, так же, как и не создают презумпцию истинности решения по административному делу. Решения суда по административным делам подлежат исследованию и оценке в соответствии с общими принципами доказывания. Возвращаясь к тем же материалам, Ваша честь, я неоднократно ранее говорил, что органы обвинения целенаправленно приписывали те административные постановления, прекрасно зная, что мы их отменили. Они даже умудрились приписать в обвинительное заключение, что, или же в ИЦ справке это было указано, что Малцев Ужан был привлечен за 23 февраля, когда в то время вообще никакого административного производства у нас не было. Ну, может, они хотели это сделать, но предрешая, поспешили, направили информацию в ИЦ, что он привлечен. Тогда действительно были попытки в отношении других лиц, в том числе Ахмеда Погорова. Я его адвокатом тоже был, я его оправдывал по этим административным делам 23 февраля. Но здесь, что я заметил, вот несколько лиц
они стали привлекать за участие в митинге 23 февраля. Видимо, в этот список они хотели и Малцева, но не привлекли. А вот те сотрудники полиции по списку направили информацию в ИЦ, скорее всего. И как мы в последующем делали запрос, нам пришел ответ с Магаского районного суда, что Малцев Ужахов 23 февраля не привлекался. Привлеченных по административному отменены. 4-я переквалифицирована с части 8 на часть 5. То есть все то, что у вас расписано в обвинительном заключении, это все не соответствует действительности. Материалы вы получили, доказательства мы исследовали. Согласно постановлению Пленума Верховного 2011 года номер 11, при рассмотрении уголовных дел о преступлениях экстремистской направленности судам следует обеспечить, с одной стороны, охрану публичных интересов, основ конституционного строя, целостности и безопасности Российской Федерации, а с другой – защиту гарантированных Конституцией Российской Федерации прав и свобод человека и гражданина, свободу совести и вероисповедания, свободу мысли, слова, массовой информации, право свободно искать, получать, передавать, производить и распространять информацию, что очень актуально. Право собираться мирно без оружия, проводить собрания, митинги, демонстрации чести и пикетирования. Исходя из положений примечаний к статье 282 прим. 1 УК Российской Федерации, к числу преступлений экстремистской направленности относятся преступления, совершенные по мотивам политической, идеологической, расовой, национальной или религиозной ненависти. Вражды какой-либо социальной группы предусмотрены соответствующими статьями особенной части Уголовного кодекса Российской Федерации, а также иные преступления, совершенные по указанным мотивам, которые в соответствии с пунктом Е части 1 статьи 63 признаются обстоятельствами, отвлекающими наказание. При производстве по уголовным делам о преступлении экстремистской направленности судам необходимо иметь в виду, что согласно пункту 2 части 1 статьи 73 подлежат доказыванию мотивы совершения указанного преступления. Рассматривая вопрос о публичности, необходимо учесть направленность призывов, необходимо учитывать положение федерального закона от 25 июля 2002 года за номером 114 ФЗ о противодействии экстремистской деятельности. Что касается мотивов по настоящему уголовному делу, мне представляется, что политическая ненависть или вражда, как мотив преступления экстремистской направленности, состоит из двух взаимосвязанных и взаимозависимых, но разных по содержанию элементов политической ненависти и политической вражды, каждый из которых нуждается в самостоятельном толковании. Очевидно, что политическая ненависть как мотив преступления и экстремистской направленности – это внутреннее осознанное побуждение лица совершить преступление в силу неприязни к конкретным лицам, в борьбе за власть, придерживающихся иных политических взглядов. В настоящем деле достоверно установлено, что Ужахов не занимался политикой ни ранее, ни в бытность руководителем Росздравнадзора, ни позже, когда он занимался общественной деятельностью, никогда. Политическая ненависть или вражда могут проявляться не только к внешним политическим противникам, придерживающимся противоположных политических взглядов, но и к внутренним политическим оппонентам, существующим внутри политических партий в борьбе за партийное лидерство или партийные ресурсы. Касательно моего подзащитного, и этого нет, так как Малцев Ужахов не состоит в политической партии, не участвовал в выборах в качестве кандидата. Что касается нарушений или лишения права на защиту Ужахова во время предварительного следствия, то эти нарушения, ваша честь, очевидны. Все материалы уголовного дела, которые должны предъявляться или предъявлялись обвиняемому, кроме как постановления о привлечении в качестве обвиняемого следствием, ни один документ не предоставлялся. Действия следствия были направлены на то, чтобы лишить защиту возможности оспаривать незаконные действия следствия. Такое умышленное злоупотребление правом следствия привело к тому, что Ужахов был лишен возможности оспаривать свою невиновность на стадии предварительного следствия. Защита исчерпала свои возможности, пытаясь добиться получения хотя бы экспертного заключения. Чтобы мы могли проанализировать выводы, обратиться к специалисту, направить на рецензию.
чтобы реализовать свое право, предусмотренное статьей 198 Уголовного процессуального кодекса. Так, 6.5.2019 года мною было заявлено ходатайство в порядке статей 119-120 УПК Российской Федерации. Одним из пунктов заявленного ходатайства было требование о предоставлении копий документов, в том числе заключение экспертиз и материалы, которые были направлены эксперту, или предоставить возможность откопировать самим и за свой счет с использованием своих технических средств, которые должны предъявляться обвиняемому во время предварительного следствия. Постановлением от 6.05.2019 года заявлено в ходатайстве следователем 3-го отдела ГСУ Нарыжным со ссылкой на статью 47 было незаконно отказано. Считаю, что действия следствия под руководством следователя Нарыжного были незаконными, так как они противоречат позиции Конституционного суда Российской Федерации. В случае поступления в распоряжение следствия всякого заключения экспертов происходит незамедлительное ознакомление с ним участников процессов со стороны защиты. Конституция Российской Федерации гарантирует гражданам право на ознакомление с документами и материалами, непосредственно затрагивающим их права и свободы. Статья 24, часть 2. Не определяет порядок и условия реализации данного права. Это относится к компетенции федерального законодателя. Законодатель, избирая конкретные механизмы реализации прав, не может устанавливать такие правила, которые противоречили бы принципам уголовного судопроизводства, в том числе названным и в указанном решении Конституционного суда Российской Федерации, создать неустранимые препятствия в реализации прав, приводя тем самым к фактическому их упразднению. Это определение Конституционного суда Российской Федерации от 14 октября 2004 года за номером 340-О. Учитывая то, что подобная позиция правоприменителя полностью согласуется с приведенным выше позицией Конституционного суда Российской Федерации, полагаю, что прав, предусмотренных статьями 47-198 УПК Российской Федерации, Ужахов был лишен на стадии предварительного следствия, а следовательно лишен права на защиту. Регламентация права на ознакомление с материалом уголовного дела в ходе предварительного следствия определяется особенностью данной стадии уголовного судопроизводства и значимостью названного права как гарантии конституционного права на судебную защиту, закрепляя конкретные механизмы реализации прав на судебную защиту и на ознакомление с документами и материалами, непосредственно затрагивающих права и свободу заинтересованных лиц. Федеральный законодатель не может вводить такие правила, которые противоречили бы принципам уголовного судопроизводства и создавали бы неустранимые препятствия в реализации прав, в том числе право на обжалование действий и решений органов предварительного расследования и суда, приводя тем самым к фактическому их упразднению. Таким последствиям могло бы приводить, в частности, лишение обвиняемого возможности получать копии обжалуемых и процессуальных действий, а также материалы уголовного дела, могущих подтверждать незаконность или необоснованность оспариваемых их действий и решений. Кроме того, поскольку пункт 13 части 4 статьи 47 УПК Российской Федерации прямо закрепляет право обвиняемого снимать копии с материала уголовного дела, в том числе с помощью технических средств, не связывает возможность его реализации лишь с одной или несколькими стадиями уголовного процесса, он не может расцениваться как препятствующий получению заявителем копий материала уголовного дела, с которым он имеет право ознакомиться в ходе предварительного расследования. Это определение Конституционного суда Российской Федерации от 24 февраля 2005 года за номером 133-О. Как видно из правовой позиции, изложенной в том числе определение Конституционного суда за номером 33-О, нарушены фундаментальные права моего подзащитного и право на защиту. Сам Малсик Ужахов в знак протеста на действия следствия вообще отказался от участия в следственных действиях по ознакомлению с экспертизами, потому как его вовсе лишили права на защиту. Возвращаясь к событиям марта 2019 года, хочу, чтобы суд знал и понимал, что уголовное дело изначально возбуждено по статье 212. Я вам сейчас буду приводить очень интересную хронологию. Я прошу вас обратить внимание на это. Изначально дело было возбуждено по 212 статье Уголовного кодекса Российской Федерации. Заметьте, 25 марта
Теперь вчера затронул тему о постановлении проведения оперативных действий, которое было вообще-то выпущено 21 марта на митинге в Магасе. В то время как Чемурзиев уведомление подал в правительство только 22-го. То есть 21 числа датировано это постановление, а Чемурзиев подавал постановление только 22-го. И здесь как раз таки эта взаимосвязь идет, Ваша честь. Органы, оперативные органы, органы власти, структуры, они в целом, объединившись, на мой взгляд, разработали некий план. 25 числа возбуждается уголовное дело по 212 УК 25 марта, то есть за день до митинга. Причиной возбуждения данного уголовного дела послужил короткий комментарий на одной из страниц в Инстаграме. То есть там какой-то пост был, и под постом кто-то там 2-3 слова написал. Примечателен данный факт тем, насколько молниеносно было уголовное дело возбуждено. 25 марта 2019 году вечером появился комментарий под какой-то публикацией в Инстаграме. В этот же вечер, без проведения доследственной проверки в порядке статей 144-145, без лингвистической экспертной оценки возбудили уголовное дело. Все это произошло после того, как был согласован митинг 26.03.2019 году. И самое важное, за все время предварительного следствия не провели ни одного следственного действия по расследованию уголовного дела по статье 220 УК Российской Федерации. Ни одного из нас, связанных с этими материалами, ни с одним документом нас не знакомит. То есть не было никаких действий. Нужно было дело возбудить. Уже был определен порядок, кто будет провокацию делать, кто что будет делать, по какой статье будут привлекать. Все это было заранее спланировано. Их же действия. Это же постановление о производстве оперативных действий в виде прослушивания и так далее. Это говорит об этом. Это возбужденное дело по 212 статье говорит об этом. Это подтверждается тем, что ни одного из числа защитников не знакомили ни с одним материалом. Это говорит о том, что и руководство республики, и органы обвинения заранее планировали, что будут этих людей привлекать к уголовной ответственности. Это доказательство, это факт, это есть, это никуда не денется. Помимо всего этого, всех наших подзащитных же задерживали в рамках этого дела, в том числе, вообще, не только 318. Нам на мере пресечения эту 212-ю постоянно сували. Говорили по 2 статьям, по 2 составам. В рамках этого дела материалы представлялись. Это говорит о том, что исполнительная власть и органы обвинения совместно уже на тот момент планировали проведение провокации с целью привлечь ныне подсудимых к уголовной ответственности. Иначе невозможно объяснить тот факт, что следствие не велось по статье 212 УК Российской Федерации. Органы обвинения в данном случае действовали по принципу, чтобы не выйти на самих себя во время предварительного следствия. Установить IP-адрес и задержать человека, который непосредственно написал такой комментарий, в наше время не представляет особого труда. Это все понимают. Если я его написал бы, меня через 2 часа задержали бы. То, что были провокаторы, запущенные властью, и установлено. Об этом совершенно ясно заявили в своих показаниях сотни свидетелей под распиской об уголовной ответственности. Более того, необходимо также суду обратить внимание на очень важное обстоятельство. Согласно федеральному закону о полиции от 7.2.2011 года за номером 3, полиция может принять меры по пересечению административных правонарушений, если такие усматриваются действия граждан, как ранее говорилось. Во время судебного следствия установлено, что граждане, находившиеся на площади НТРК и утром 27 марта 2019 года, не митинговали. Мегафонов не было, громкоговорители были выключены. То есть не было формы митинга. А тот факт, что люди мирно находились на площади, означает, что нарушался общественный порядок граждан. Общественный порядок нарушается иным образом, а не мирным стоянием на площади. В этой связи защита уверена в том, что у полиции не было оснований разгонять, вытеснять
мирных граждан с площади. Фактически незаконные действия полиции послужили причиной тех событий, которые произошли утром 27 марта 2021 году в городе Магаз. Я напомню суду о том, что полковник Мамаев, свидетель гособвинения, заявил, что турникеты выставляли сотрудники МВД Республики Ингушетия. Также свидетель Мамаев заявил суду, что утром 27.03.2019 году по мегафону просили разойтись людей, никого не запускать и не выпускать с площади. Мамаев заявил суду, что ему показался данный приказ странным. В этой связи возникает вопрос, какую цель преследовала власть, отдавая такой противоречивый приказ? Почему ждали сотрудники полиции время утреннего намаза 27.03.2009? А почему в этот период, когда совершали люди намаз, была брошена светошумовая граната? Если отведенное время на митинг закончилось в 18 часов 26.03.2019 года, почему полиция сразу не объявила мегафон, что нужно покинуть площадь? Вопросов много, ваша честь. Почему ждали утра? Полиция должна, если полицейский видит, что общественный порядок кто-либо нарушает, если он видит какое-либо незаконное действие, в том числе и административное правонарушение, полицейский должен незамедлительно действовать. Так же? Почему ждали утро? Там же куча полицейских было. Почему тогда мегафон не объявили? Почему утром декларативно машина один-два раза это сделала, но при этом поступил приказ там оттуда никого не выпускайте, никого не запускайте? Да потому что провокация планировалась. Это очевидный факт. Почему в 6 часов 5 минут эта машина мегафон не объявляла «расходитесь»? Сколько часов прошло до утра, пока они задуманное реализовали? Согласно закону о полиции, в случае, если нарушается общественный порядок, сотрудники полиции принять незамедлительные меры. Если таких мер не было принято, то и общественный порядок не нарушался. Следовательно, можно сделать очевидный вывод о том, что органы правопорядка и власть преследовали другие цели, а именно добиться провокации, вызвать гнев со стороны собравшихся граждан на площади, и для этого была брошена светошумовая граната во время утреннего намаза. Это была целенаправленная, спланированная заранее провокация. Самое печальное в этой истории, что нужно именно во время намаза бросить гранату, придумал и подсказал не приезжий сотрудник полиции. Это сделал знающий, понимающий религию ислам человек. Мы на видео видели, после того, как была брошена светошумовая граната, насколько оскорбил этот жест чувства верующих мусульман. И мы предполагаем, что такое мог придумать только один человек в республике. Это на тот момент действующий в чужих интересах глава республики Ингушетия. Потому как это его амплуа, устраивать провокации, обманывать, врать, дискредитировать. Это его профессиональная работа, он разведчик военный, он по-другому не умеет. Без крови, без дискредитации, без диверсии этот человек не может жить. Относительно действий тогдашнего главы республики, еще в 2013 году на съезде ингушского народа в станице Нестеровской Сунжского района глава и председатель комиссии по определению границ между Чеченской республикой и республикой Ингушетия, бывший председатель Народного собрания республики Ингушетия Дидиговым, был сделан доклад о том, что земли, которые Евкуров передал в Чечне в сентябре 2018 году, это исконные земли ингушей. Фактически и правильно доложил о том, что спорные земли принадлежат ингушам. Приведя исторические факты и документы, убедил ту часть населения республики, которая не знала, чьи это земли на тот момент. Действительно, эти земли принадлежат ингушскому народу, и они будут возвращены Ингушетии, пока жив хоть один ингуш. А в 2018 году Евкуров тайно, скрыто от всех, фактически предал свой народ и его интересы, нарушил Конституцию Республики Ингушетия, на которой он принес клятву защищать и оберегать республику и народ Ингушетии. Это позорная страница не ингушского народа, это позорная страница Евкурова и всех тех, кто его тогда поддержал. Об этом многие свидетели заявили суду.
Следствие всеми возможными путями пытались возбудить уголовное дело по статье 220 прим. 1 УК Российской Федерации. То есть под личным кураторством Нарыжного в отношении моего подзащитного пытались собрать три постановления о привлечении к административной ответственности по статье 20.2 КУАП Российской Федерации в течение 180 дней. Мы с Ужаховым были очевидцами, как Нарыжный давал указания полицейским, чтобы те составляли административный материал. Но не получилось, Ваша честь, у них собрать три постановления, так как я поуспевал их отменять. Далее была дана команда Следственного комитета Следственному комитету России по Республике Ингушетия найти в действиях Ужахова и других признаки экстремизма. Опять не получилось. У Наружного возбудить уголовное дело по статье экстремизм, ввиду того, что СК России по Республике Ингушетия не нашел признаки экстремизма в действиях и в словах подсудимых. Только после этого великие умы и гении юриспруденции из ГСУ по СКФО придумали вменить статью 282 прим. 1 УК Российской Федерации. Почему это было сделано так? Да потому, чтобы вменить эту статью, не требуется экстремистские высказывания, а только политическая вражда и ненависть к власти. И по этой причине насильно и безосновательно навязывает нашим подзащитным политическую вражду и ненависть. С этой целью насильно приписывали политическую вражду и ненависть и лицам, ранее осужденным по событиям 27 марта 2018 году в городе Магаз, чтобы эти приговора представить здесь в суду, что и сделано по факту. С одной стороны, это смешно, потому что наши лица, которым в приговорах приписывали политическую вражду и ненависть, толком читать и писать не умеют, не говоря уже о том, что они нигде не работали, в партиях не состоят, они все люди, занимающиеся физическим трудом в основном. С другой стороны, следствие, которое должно действовать как в сторону виновности, так и в сторону невиновности, фактически действовало с ярко выраженным обвинительным уклоном, самостоятельно назначив наших подзащитных экстремистами. Действия следствия, а также органов надзора и различных судов, которые должны стоять на страже закона в рамках этого дела, вызывает недоумение. Защита действовала исключительно в рамках закона и просила соблюсти закон, не нарушать права обвиняемого лица, дать возможность реализовать право на защиту. Но это было честно, потому что закон в данном уголовном деле носит исключительно иллюстрационный характер, а не применительный. Наверное, это как раз тот случай, когда команда свыше значит больше, чем закон, больше, чем человеческая судьба или жизнь. Продолжение, Ваша честь, хотел бы коротко, 3-4 пункта у меня тут наброски, относительно тех 6 свидетелей, на которые только ссылаются, об этом и Калой говорил, и Беков говорил, я не буду к ним возвращаться. Относительно тех лиц, которые у нас признаны 67 потерпевших, я напоминаю, у нас, насколько мне память не изменяет, у нас 39 человек вообще осужденных приговоров, да, вот сейчас, по-моему, 39 осужденных приговоров. Вот посмотрите, у нас 67 потерпевших, можно так выразиться, если полностью бронированных росгвардейцев, обученных, с касками, с бронежилетами, с дубинками, с иными средствами, потерпел 67, а привлеченных только 39. И говорят, что наши старики командовали этими лицами. 39, фактически получается, если это правда, допустить так, гипотетически я говорю, если это, то получается 39 пацанов отдубасили 67 росгвардейцев, подготовленных, профессиональных росгвардейцев. Получается так, и ломали им кости, там чего-то еще. Я почему ранее говорил, что у меня есть сомнения, что вообще существуют эти 57 росгвардейцев. Вы представьте себе, абсолютно в спортивках, кроссовках пацаны бьют 67 росгвардейцев. Вы можете себе это представить? Если действительно этот факт был,
то я полагаю, этих 67 росгвардейцев в шею надо гнать с орденом. Никакие они не росгвардейцы, получается. Какие они росгвардейцы, если любой похожий пацан может двоих их побить, не знаю, там, отмутузить, а потом уже жаловаться, ходить, что их там кто-то побил. Что касается того довода, Ваша честь, прокурор в своем выступлении, если я не ошибаюсь, сослался на то, что за митинг июня 2018 года к административной ответственности привлечен Чемурзиев и Мальсагов. Ответственно заявляю, неправда. Никто никого не привлекал, тем более Чемурзиева, Мальсагова за июнь 2018 года. Чистое вранье. Не знаю, откуда информация и зачем это было сказано, но это неправда. Далее, Ваша честь. Но несмотря на все то, что происходило ранее, по итогам рассмотрения дела по существу в суде, защита все-таки надеется, что вы, как судья, будете руководствоваться законом и совестью, как то предусмотрено статьей 17 УПК, при оценке доказательств, а не телефонно-указательным правом, как предполагают наши процессуальные, как, например, пользуются наши процессуальные оппоненты. По крайней мере, мы так полагаем. Если в рамках рассмотренного уголовного дела не будет постановлен оправдательный приговор по всем предъявленным статьям, то можно смело считать, что правосудие окончательно умерло. А все то, что происходило в этом зале суда, все эти долгие месяцы, для пожилых и молодых подсудимых, это судебный спектакль. В дополнение хотел бы сказать, Ваша честь, посмотрите в эту клетку. Там представлен весь перечень возраст. Старики, средний возраст, молодые люди, женщина. То, что здесь в зале происходит, это не что иное, это как суд над всем ингушским народом. То есть у нас представлены в этой клетке все слои населения. Нам демонстративно показывают мускулы и говорят, не смейте против слова нам говорить, не смейте требовать своих права, иначе мы не пожалеем ни стариков, ни женщин, ни молодых, ни средних, всех. Вот что нам говорят. И народ Ингушетии судят не те, кто звонят вот так вот, а судят вашими руками. И в жизни человека наступает тот момент, период, так сказать, выбор перед ним становится. Переступить черту совести или же остаться с совестью и человеком. И мне кажется, такая черта на данном процессе перед вами начерчена. И зависит от вас сегодня, какое решение вы примете. Переступите вы через себя, через эту полосу. Но надо одно иметь в виду. Если человек переступил один раз эту черту, то он никогда не вернется обратно на свое место. И Евкуров, который переступил эту черту, предал свой собственный народ. Он предал могилу своего отца, братьев, родных, близких, весь народ. И там наверху думают, что он не предаст большого брата. Если он предал могилу отца и родного народа, Россию он предаст расплюнуть. Просто у него выбора такого не стало перед ним. Пока что еще. Исходя из вышеизложенного, можно сделать вывод. Все обвинения Ужахова, а также остальных по соответствующим статьям, содержащихся в постановлении о привлечении в качестве обвиняемого и, следовательно, и в обвинительном заключении, являются откровенно незаконными, необоснованными и несостоятельными. А само обвинение по этой причине не может считаться законно предъявленным. На основании изложенного и руководствуясь Европейской конвенцией по правам человека и основных свобод, Конституцией Российской Федерации, Уголовным кодексом и Уголовно-процессуальным кодексом, прошу оправдать Ужахова Малсига Мусаевича по рассмотренному уголовному делу. Уголовное дело в отношении Ужахова Малсига Мусаевича за отсутствием состава преступления прекратить
в соответствии с главой 18 УПК Российской Федерации признать право на реабилитацию Заужахова Алсида Мусаевича. Спасибо за внимание.